Дорогие ребята, я вам прочитаю свое стихотворение про кота Андрюшу и мышонка Филю. В одной большой квартире жил серый добрый кот. Один я в целом мире, ну как же мне везет. Подушки и диваны на зависть всем котам и даже тараканам, что бродят по ночам. Хозяйка умилялась, любила чересчур и часто улыбалась кошачьему мур-мур. На завтрак ел он кашу, на ужин – ветчину, на полдник – простоквашу, а молочко – ко сну. Ходил он по карнизу и важничал всегда, а там протяжно снизу мяукали друзья. Но вот однажды утром шел кот наш не спеша, и вдруг из ниоткуда он повстречал мыша. А мышь не растерялась, во всем коту призналась: «Я тоже здесь живу и в душе по утрам пою». Решил мыша кот проучить, начну с хвоста, но так и быть. Невкусный оказался хвост, ну ты мышара и про хвост. Вот кто живет в моей квартире, вот кто украл кусочек сыра. Расплакался мышонок, а вместе с ним котенок. Давай-ка, кот, с тобой дружить, и в душе петь, и сыр делить. Уверен, грустно одному, не променяю дружбу я на ветчину. В итоге лучшие они друзья, и будет так всегда-всегда. Как хорошо на свете жить, любить, дружить и не тужить.